Всем привет, канал Гараж 28. Сегодня поступил, так скажем, не в ремонт, а просто в пользование конвертер, то есть нагревательный прибор. Он по сути работает, у него немножко залипает выключатель и все лапы переломаны. Давайте взглянем поближе, что с ним. Вот в таком вот ужасном состоянии у него ножки, они все поломаны, надо их сегодня будет отрихтовать, попробовать как-то, может усилить, может просто выровнять. Ролики тоже все болтаются. В общем, приведем его в божий вид. В остальном вроде он нормальный. По электрочасти отрабатывает вроде нормально. Мерцание диода — это совпадение частоты всего лишь на камеру. Так, это второе положение. Сейчас на первое переключим. Тоже работает. В общем, просто вскроем, продуем и починим ножки. В общем, раскидал конвертер. И я дал неправильную информацию. Он работает типа в обоих положениях. На самом деле ни одно положение толком не выбирается. Здесь напрямую сделана схема, потому что вот здесь видно, выгорел давным-давно контакт. Это слабое место всех нагревательных элементов, вот этих переключателей. Схемку попробуем восстановить. Единственное, у меня нету со средней точкой такого переключателя. У меня есть двухпозиционная, но я не знаю, получится или нет. Схема сделана напрямую, то есть в любом положении работает постоянно конвертер. Единственное, прерывание происходит только за счет регулятора, вот этой биметаллической пластинки. Ножки теперь вот хорошо стало видно, насколько согнуты. Почему у них такое состояние? Потому что, опять же, в семье дети, и они, наверное, катались на этом конвертере. Он весь пыльный, а здесь вот тоже осадок такой. Короче, чистим и восстанавливаем. 2 hours later. Итак, ножки полностью выровнены. Также здесь на местах крепления роликов поставлены дополнительные шайбы, чтобы больше площадь соприкосновения было. Металл слишком мягкий. А у меня нет толстого металла сюда поставить. Да и опять же, здесь все держится на саморезах. Если ставить пластину, то надо будет сверлиться и ставить болтовые соединения уже, а не саморезы. Вторая ножка тоже выровнена. По электрочасти оставил в работе одну спираль и выключатель на включение-выключение. То есть выбора второй секции нету. Там сдвоенный тен на 1 киловатт и на 2 киловатта. В работе оставил 1 киловаттный, 2 киловаттный отключил. Потому что на 2 киловатта все-таки надо уже под 10 ампер тока. А сами понимаете, что вот этот выключатель, хоть на нем и написано 16 ампер, даже под 10 амперами он долго не проживет. Поэтому оставил 1 киловаттку, это все-таки около 5 ампер. Думаю, его на дольше хватит. Сейчас он у меня в работе где-то минут 15. 61 градус. 44. 58. На самом деле руку уже обжигает. Просто белый материал очень плохо снимает показания. Ну вот 63 вроде максималка. Такой вот простенький ремонт конвертера Балу, да, он называется Балу. А нигде даже никакого шильдика нету серии, что ли. Получается Балу, серия Камина. Две спирали на 1 и на 2 киловатта. Балу Камина Italian Design. Итальянский дизайн, что ли. На этом все. Кому понравился такой ремонтик, ставьте лайки. Подписывайтесь на канал. Подписывайтесь на лайв-канал, на Инстаграм. Вступайте в нашу группу ВКонтакте. Всем спасибо за просмотр. Как всегда, всем всего самого наилучшего. И всем пока. Интересные надписи на наклейке, конечно. Боги маркетинга просто. Инновационный обогрев. Что здесь инновационного? Двухспиральный тен с разной мощностью. Хорошая инновация. Режим половинной мощности для модели от 1000 Вт. Круто. Так две спирали так, наверное, подразумевают, что одна спираль на 2 киловатта, вторая на 1 киловатт. Слава богу, их нельзя включать сразу парой. Поэтому тут, наверное, даже кабель бы не выдержал. 3 киловатта, это сколько у нас? Ампер под 15-16 жрать будет. Экономия электроэнергии. Блин, любой нагревательный элемент, любой нагревательный аппарат, экономия электроэнергии, по-моему, слова несовместимые. Высоконадежный механический термостат. Ну, ладно. Монолитный нагревательный элемент. Double U-Force. Двойная какая-то сила. Да, слов нету. Забота о здоровье. Не сжигает кислород и не сушит воздух. Ну, тут, в принципе, любой закрытый тен нормальный делает то же самое. Не сжигает кислород и не сушит воздух. Это открытые спирали начинают выжигать кислород.
Что тут такого нового, я не знаю. Максимальная защита. Низкая температура корпуса. Блин, об него обжечься можно. Какая она низкая. Датчик защиты от перегрева. Да, есть там датчик. Брызгозащитное исполнение IP24. То есть никакое. А ведь кто-то читает вот такие наклейки и действительно верит, что это инновационный конвертер. Просто чудо-разработка от Илона Маска.